Здравствуйте, с вами Саня Литвин, и сегодня я хочу сделать обзор на вот такие колонки uh, Genius uh, SPHF 1800i. Вот они такие, компьютерные колонки. Очень хорошие, большие, 37, по-моему, сантиметр, сантиметров в высоту динамичные хорошие. Играет все очень классно. Музыка получается такой 3D. Они мне очень нравятся. Как оно все выглядит. Это. Вот эта кнопка или лампочка, она очень светит Очень ярко. Не знаю, может это хорошо, может это плохо. Ну такие мощненькие колоночки, но я тебе не сказал, что такие же очень сильная, ну хорошая, для себя хватает. Здесь вот крутится, крутится, что я а, этот, включается бас громче, ой, ну, сильнее, меньше, а здесь вот просто, ну, звук чист, ну, писклявый писк, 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 или как сказать. Здесь громкость сама. Видите, там трейбл и бас написано. Вот пищалочка у меня немножко пострадала она плохо видно, но я ей нечаянно придавил Плохо, что это все открыто здесь. Если бы оно было так закрыто, то может было лучше. А так всем хочется потыкать в эти пищалки. И вот один дотыкался. Ну, вот, могу включить вам, послушать. Сейчас ну, Вообще зачетные колонки мне нравятся. А, бюджетные, так, включим какой-то бас. Ну, у меня сейчас все три информация Ну это я включал какой-то бар. Сейчас включим что-то попроще. Очень, это я включаю, ну я не, не очень много включаю, в общем четко Ставляйте лайки, комментируйте, я не знаю, можете ставить, не ставить лайки, не пошло. Ну вот, а то я не мог найти, например, обзор этих колонок, когда хотел купить их. На этом все.